<смех> Отлично! <смех> хорошо, хорошо. Работаем, работаем. Первый молот это тайный символ обрезания. <laughs> Уважаемые товарищи, руководители коммунистической партии стоят перед памятником, известным всему миру. Советский народ уверенно идет семимильными шагами по пути строительства коммунизма, выполняя пятилетние планы. Мы с радостью и надією прощаемся с тоталитарным минулым. Ми ще не розуміємо, наскільки це минуле є частиною нас самих. І я, ця наречена в білій сукні, яка радіє свободі, що настала ідеально навчена марширувати з натовпом, не виділятися, терпіти негаразди, любити батьківщину і ненавидити ворогів. І за 30 років у демократичній Україні я так само боятимуся виділятися, так само буду терплячу до труднощів, любитиму батьківщину і ненавидітиму ворогів. Але тоді виходить, що мій патріотизм це той самий старий страх бути не разом з усіма. Адже коли ти порушуєш монолітність строю, ти загрожений. Твоє право на буття підпитанням мене так навчили в тій країні, дух якої досі не знайде споку. А почему ты не приехала на выпускной в садике? А это сколько тебе лет было? Шесть. А я была уже в Киеве. Семь, се да, ты была в Киеве. А да, ты, да? Я была золотой рыбкой. Давай мы это в другой раз посмотрим. Да, не, я сама для себя хочу mm -hmm. посмотреть. Ну давай смывать, Смывать. Чему ты не размовляешь державную мову? Потому что это не мой родной язык. У меня Сережки, ты же помнишь, я чувствую. Вот мы учим историю Украины там в школе, в институте. Малый сколонинская держава, я понимаю, что все это меня, оно как-то меня не касается немного. То есть меня почему-то не обижать, если мы будем дружить с Россией. Наношу кондиционер. В принципе, как-то раньше жили в моем детстве. И все было у нас хорошо. Давай, сейчас. Буду сейчас тебя мылить. Освобожу свободжу бабушки та стілаш, пусть а, он у не пустой буде. Саша готується до приїзду з Маріуполя своєї бабусі, моєї мами. Вона приїде по незабаром день народження Стефанії, моєї онуки. 13 лютого їй виповнюється цілих два роки. Мама завітала до Києва ненадовго. В Маріуполі її життя, друзі, рідні. Наш тепер її дім, де вона, господиня, вона ще не знає, що назад вона більше не повернеться. Ніколи. Тефі, бабуся теж тебе зі поздравляє. І твоя вторая баба. Поздравляю с днем рождения. Расти красивая, счастливая, любимая. А так поздравляю всех с рождением доченьки, внучки, правнучки. Успехом вам в плодотворном воспитании Мариуполь. <связывая> Это... Мариуполь нас поздравил. Да, бабушка Лариса. Вторая прабабушка. Ага. Ага. <связывая> а ну покривляйся. Как ты умеешь кривляться? На камеру. Нет, телефон. Так, давай будем дуть, давай как ветер дует, а? Ой, моя молодец! Такая. Все дую. Да? Happy birthday, а, а, да, не надо, да? Ну, да, а, да, да, да. все по... а ты будешь танцевать под музыку, а мы будем хлопать, да? Еще хочу дуть, да? Скажи, еще. Задула. Да, держимки. Куда? А Баба. Баба кушать не будет. И Степи будет нет. кушать. И мама будет кушать. А, Папа. Хочешь шесток, еще раз задуть? Света. Нет. Все будут кушать, да? Мы, нет, но нет нет, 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 мы тебя не будем. Война послезавтра объявили. <свят> Рейтер сказали 15 числа. Если я знаю, что в Чернигове уже были. Угу. надо собрать. Саша, я что-то боюсь. Нет. Поим, пусть будет. Нет, что сырая. Да? Ну, пять минут еще. Александра, ты боишься войны? Нет. Почему? Потому что ее не будет. Почему? Когда я говорю, там, типа, четкий план. Смотри, я ему сказала, Саш, я... Она смеется. Нет, я, я имею право смеяться, говорю, я послушаю твой план. То есть мы не будем обсуждать, верю я в войну, не верю. Я послушаю твой план, чтобы я знала, ну, какой у тебя план действий. И все. А ему именно хочется, чтобы я верила в то, что это будет. Просто элементарные я сказала, такие я вещи. Э, где Саша, ты будешь находиться я послушала. С ребенком вчера? В этот момент? Да подожди, Пока я послушала звонок. вчера. Я послушала Нет. вчера, где я буду находиться с ребенком. Ну, слава богу. Я сказала, я послушаю, но я не верю, что будет война. С этой стороны, да, да так даже понимаешь. и ничего. Да, это не наш дом. Да, это наш дом, да? Да. да. Ты понимаешь? Да там все черное. С той стороны черное. откуда стреляли. быть, в жите было сильнее боли в сердце очень Не знаю. я уже так привыкаю к болем что не обращаешь внимания в другой раз и инфицируется в памяти угу. очень плохо было мне вот в марте апреле месяце вот когда мы в убежище сидели я помню мне было очень плохо А можете детальніше описати, як саме погано? Чи це... Не можна понять. У мене було давлення, прыгала, я його з ним не могла справитися. Я була готова визвати за всі гроші швидку, скору, але скору я тоді не могла, тому що всі скори були зайняті на позиціях, солдат вивозили. І я дуже не та І вже в один період я думала, що я, в общем-то, вже, як говориться, і умру. Знакомые пришли спросить. А что, вы в бомбоубежище не идете? Я говорю, мне меня сил нет. Я буду лежать здесь. Что, нету, он будет. Я говорю, бабушка, у, у тебя, говорю, просто идет жизнь. Сейчас ты старенькая, и у тебя нет экзистенциального кризиса тебе не надо уже строить карьеру, прям постановиться. Ты понимаешь, что тебе уже 75 лет, и тебе никем нет. Ну, еще. не ну, ничего, надо просто жить, наслаждаться. У меня экзистенциальный кризис. Я потеряшка, просто потеряшка. Русский трактор, сгоревший дом, да? русский трактор, так просто его разбивает. Y yo Дождь каш. Дождь каш.

Ты можешь сказать Пут... Путин хуйло? Можешь сказать? Я не умею. Но надо научиться, это важно. Я не умею. Мам, слушай, ну, по... мам, ну за последние полгода вылезла вся психосоматика, просто. А последняя паническая атака у меня длилась всю ночь, я как бы, ну я вообще этого не хочу больше. Я отписалась от всех телеграм-каналов, я не читаю совсем новости. Мой психиатр мне запретил это делать, потому что любой, любая какая-то негативная новость может быть триггером и может снова начаться панично, паническая атака. Is what binds us together and offers societies that are strong, joyful, happy, and glorious. They bear heavy weights for us. And the weight of the task given today, your majesties, is only bearable by the Spirit of God, who gives us the strength to be with the anointing of the Holy Spirit, the kingdom is given to me. However attained through will, politics, or war, or tyranny.